Приборка разрабатывалась, ну, вернее, маска ее и так далее, чтобы максимально использовать размер экранной части, и это все не мешало, ну, то есть сама вот эта вот рамка не мешала никак управлению приборкой. Соответственно, ну, в смысле приборкой в плане использования в качестве там какой-то мультимедиа и так далее. Соответственно, вот тот же самый YouTube. Мы можем тут все настройки и так далее. Это все не скрыто. Чуть-чуть скрыт угол панели быстрого доступа, но он вообще никак не влияет на эту часть. Соответственно, вот, если так посмотреть. Вот. То же самое в развернутом варианте. Все управляющие части, как браузеров, так и всего, ну, остальных программ будут нормально работать без всяких проблем и не мешать управлению. Так. Собственно, управление мышью тоже без проблем.